вот всегда, как беру только заснять, начинается. Мы лежим и просто вообще не подаем никаких движений. Да? Кстати говоря, яйцо было очень плохим. Вот в предпоследние дни перед тем, как выходит срок, который, то есть 40-55 дней, да, у меня инкубация под самцов, оно плесневело, прожалось, было очень мягко, сейчас оно очень хорошее. Малыш там подвижный, очень активный. Это сейчас он просто не хочет показывать себя. Ладно, я его отпускаю, пусть дальше сидит, быстрее уже выходит.